наша школа, самая старая, 4-я, она была раньше. Сейчас коррекционная, она у нас для особенных детей. Звук слышите? Так, ну, красивый, скажем так, забор. Ставят у нас. А так, слышите? Классно, да? Отражение колокольного звона происходит где? Сейчас я вам, смотрите, площадка для воркаута. Она стоит закрытая. Ну, так, видать, надо отчитаться было. Но мы же понимаем, что у меня блок Г позитивный, поэтому будут заниматься дети, будут. И вот там колокольный звон. Прикольно, да? Вообще классно.